предыдущей битве победил Слендермен. Сегодня Кик Бутовски против Стар Баттерфлай. Я лечу быстрее скорости звука. Отныне зови меня Кик. А ты, видать, затупила, подруга. Раз Бутовски вызвала на ринг, магия тут ни при чем, фантазия и только. Разберемся, Стар, по-честному, хотя куда уж там, девчонка. Мой скейт, мой друг, ты звездочка уже труп. Кто такую, как ты смотрит? Фу. Актриса, блин, на Оскар ждут. Я всего лишь приучаю к спорту всех ребят. Кик офигенный, Стар не очень это знает, даже мой брат. Он тупой. Ты Хирша приплела, но гравити не стало. Тебе до них шагать, как пешком до Китая. Победила губку. Уж я таких стариков не обижу. Ты в пролете, Баттерфлай. По голосам я это вижу. Эм, а кто здесь? А вот ты, мелкий Кик. Умом вроде не блещешь, да и ростом тоже невелик. Ты без скейта своего никто не выпустил бы Дисней. Сказки вечно как дурак, а ну-ка мелочь быстро сдрисни. Я принцесса, но как ты ни разу не зазналась. Добрая девчонка, Стар, в жизнь веселье добавляю малость. Посмотри ты в интернет, там я везде и только. На прощание передай привет, а хотя постой-ка. Да что творится с миром, что за мультики пошли такие? Никакого толком вам сюжета, каждый гнет понты кривые. Кто считает так же? Ну, не бойтесь, смелей. Не дадим позорить нас. Кик для маленьких детей. Давайте все за Кика Бутовски. Покажем, кто по-настоящему крутой. Ой, а говорить уже надо. Так, у меня с прической все нормально. Сразу видно блондинка. Кто выиграл? Решать тебе.